Хорошо, что ты меня на рыбалку позвал. Вообще-то я тебя не звал. А то я дома совсем засиделся. Хочется какой-то движухи, адреналина. Ну да, рыбалка для адреналина самое то. Сейчас червей накопаем. Только чур я буду копать. Я лопату уж лет 10 в руках не держал. Я вот как считаю. Грибники – это низшая форма эволюции. Грибы собирать много ума не надо. Вон они везде растут. Собирай не хочу. Другое дело мы, рыболовы. Ну-ну. Совершенно другой уровень интеллекта. Ведь рыбу надо правильно прикормить, подсечь. Хотя рыба, она ведь сама на крючок идет. А вот зверя намного тяжелее поймать. Да, получается, охотники на ступень выше стоят. По твоей логике, егерь – высшая ступень эволюции, потому что он охотников за браконьерство ловит. Так? Выходит, что так. Грибы и рыбы. Он... У него был нож. Это грибник. Конечно, у него нож. Он грибы режет. Да я нечаянно. Это самооборона. Да, надо ментов вызывать. Ага. И они меня посадят. Никто тебя не посадит. Скажем, что это несчастный случай. А что, если его раздеть? В смысле? Не, ну скажем, это сексуальный маньяк. Он на нас напал. Похоже. Если его раздеть, это будет похоже на голову грибника. Не, ну так-то мы грибы уберем. Так и знал, что этим дело закончится. Возьми меня на рыбалку. Тьфу. Зачем они вообще камуфляж надевают? От кого они прячутся? И грибы ведь не видят. От таких дебилов, как ты. Ладно, ментов вызывать не будем. Это ему уже не поможет. Ты что сделал? И избавился от орудия убийства. Теперь это орудие убийства с твоими отпечатками лежит в 100 метрах отсюда. Я не подумал. А с трупом что делать будем? Съедим? Закопаем. А, Пойдем искать лопату. вот она. Грибы и рыбы. Чё нам теперь двух закапывать? 3. Не, ну этого ведь не мы убили. Давай копать. Застряла. Сейчас помогу. Колян! Колян, прикинь, я гриб нашел. Колян. Стоять! Мы нечаянно. Сидеть!
Мы лопату случайно уронили. Пришли, она неудачно воткнулась в вашего друга. Мы рыбаки, мы рыбу пришли половить, червей накопать. А теперь будете кормить. Давайте договоримся, очень прошу вас. Давайте, не знаю, может, вам червей... Так ты живой. Живой, живой. Уроды наехали, говорят, деньги, бизнес перепиши. Я офигею. Я такое думал только в 90-х бывает. А я им говорю, хрен вам, а не бизнес. За все в этой жизни надо платить. Я вас, ребят, честно вот должен отблагодарить. Потому что я вот в карму верю, понимаете? Я этим уродам деньги не отдал, а вам вот за мое спасение, за мою жизнь по 5 лямов каждому. Нормально? Нормально? Грибы и рыбы. Какое чудесное утро. Я лопату лет 10 в руках не держал. Бледная легкость в душе. Всё Адреналина лучшее хочется. с нами, как будто сегодня Только чур я червей накопаю. случилось уже. Обкопайся, блин. Прекрасное чистое небо, и птицы щебечут вокруг. Хорошо, что на охоту не пошли. И кажется мне, что наверное Копай, копай. Не отвлекайся. мы будем с тобою, мой друг.